В работе у нас трехслойный автомобиль. Что это такое? Мы сейчас все разберем, покажем, расскажем. У нас имеется повреждение. Это царапина, на которой имеются рваности. Наша задача сейчас убрать вот эти все неровности и более аккуратно их сгладить. Сейчас мы нанесли на повреждение базу. База наносится у нас без лаков на открытую обработанную поверхность. Сейчас будет происходить процесс именно наращивания трехслойного жемчуга с лаком. Было принято решение делать абсолютно все базой под лак. Почему? Потому что мы изначально сделали это все под жемчуг. Жемчуг у нас ушел в желтый оттенок, потому что максимально идет концентрация крошки в одном месте. Из-за этого было принято решение делать это все базой. Introduction.